Команда компании «Медконсульт» находится в гостях у доцента, врача в области хирургической отоларингологии госпожи Сема Коч. Сегодня доктор нам расскажет, как осуществляется лечение храпа у пациентов всех возрастов с помощью щадящих микрохирургических методик. Добрый день! Сегодня я хочу рассказать о храпе и апное, о том, какие хирургические методы я применяю при лечении этих заболеваний. Храп и апное – это процесс, который влияет на жизнь. Больные храпом и апное с утра просыпаются с тяжестью, чувствуют сухость во рту. В течение дня быстро утомляются, у них подавленное состояние духа. Вследствие недостаточного количества кислорода в организме на протяжении ночи у них возникают такие болезни, как сахарный диабет, скачки давления, болезни сердца. Сначала мы проводим предварительный осмотр пациентов, которые к нам обращаются с жалобами на ночной храп. А затем уже делаем исследование дыхательных путей эндоскопом. Сначала исследуем нос, есть ли наросты на кости или на хрящах. Затем осматриваем язык, есть ли провисание небного языка, маленького языка и другие ключевые моменты. После осмотра мы обязательно рекомендуем нашим пациентам тестирование сна в лаборатории. При полисомнографии, то есть ночное исследование сна, мы делаем запись до самого утра. С помощью этого теста сна мы смотрим, на какой стадии апноэ, падает ли уровень кислорода, сердечные ритмы и другое. А затем формируем отчет, исходя из полученных данных. В результате тестирования, эндоскопического исследования и других необходимых обследований пациента мы находим подходящий метод лечения болезни. Лечение храпа хирургическим путем – это одно из альтернативных лечений. Для больных, которым не подходит хирургическое вмешательство, можно применить СИПАП-терапию. Это терапия специальными устройствами, которые помогут предотвратить развитие болезней храпа и апноэ. Некоторым группам пациентов изредка применяем и лекарственную терапию при данных заболеваниях. Другим же группам больных мы рекомендуем дыхательные аппараты, которые уменьшают храп. Я использую новейшие технологии, в частности, современную технику лечения, когда мы делаем операции, не подрезая небный язычок на заднем конце мягкого неба. Что же ожидает наших пациентов? Операция длится около 2 часов. После операции рекомендуем провести в больнице еще 2 дня. Уже на 5-й день наши пациенты могут спокойно вернуться к себе на родину, если это иностранный гражданин. А через несколько недель пациенты уже смогут увидеть улучшение качества их сна и жизни в целом. Таким образом, наши пациенты с утра просыпаются уже отдохнувшие, уменьшаются головные боли. У некоторых групп больных приходят в норму показатели сахара и давления. Если беспокоят проблемы со сном, храп и апноэ, то обязательно отнеситесь к этому серьезно. В наше время, используя современные новейшие технологии и методы лечения, мы можем достичь хороших результатов. Всем доброго дня! Если храп портит жизнь вам и вашим близким, то вам достаточно обратиться к специалистам «Медконсульт», и мы позаботимся обо всем необходимом.